продолжается строительство экспозиции и намежилища Самары того, чей виданыны до сегодня. В данном случае проводятся оформительские работы, идет полностью наполняемость материалами. И фирма, частная Ракурс, которая занимается оформительскими работами. В данном случае у нас сейчас, вот мы перенесли уже макет Троицкого собора, который находится в Московский макет, вернее. И наш научный сотрудник юрьев Михайло занимается полностью экспозицией этого зала. Здесь будут предоставлены материалы, рассказывающие об истории казачества на территории нашего полоградского района и именно города. Ну, я хочу сказать, что в ближайшее время, это может быть в течение месяца, работы будут завершены по выполнению. И создании этой экспозиции и будет потом официальное открытие этого зала, где, конечно, все желающие, особенно школьники, могут познакомиться с материалами и услышать некоторые новшества, которые действительно найдены во время научно-исследовательской работы.